дикой. Сейчас времени 15 минут. Здорово. Часиков до полтретьего посижу. Попью чай. Жгу костер. И пойду снимать с перевала. Только единственный след назад, выгораю вперед. Вот там где-то перевал. Не знаю, как его сейчас видно, но точно. Время уже конец июля, сегодня 19 июля, приближается конец июля. Свет уже не так много, но что-то есть. Теперь следующий срок у нас пойдет на перевале. Так, что там у нас получается? Видно плоховато. Вниз с перевала. На всякий случай, пока совсем не затянуло, снимаю вниз перевала назад по дикому. Так, сейчас посмотрим, что там на юг. Есть. Так, что-то видно. Ага. Вот и юг. Тут характер горы резко меняется.